«Поехали». Ты слышала, Полина, эту фразу «поехали»? Да. А знаешь, про что это говорит? Знак. Про то, что очень скоро мы, как Юрий Гагарин, махнем рукой и полетим далеко-далеко В країну, якої не існує на карті, в країну, в якій відбуваються чудернацькі історії. Люди там гублять паспорти, іноді забувають свої імена, і але знаходять найголовніше І хорошо, що Так. Да. Привозять з собою додому купу піску в штанах е, в кишенях. Варту заг... загублені тапки. Але найголовніше очі світяться від... від щастя. Світяться очі у всіх людей республіки Зет, і не дарма так, тому що я там був три рази. Три рази і подивись на мене. Тільки краще стало. Тільки світліше, тільки ближче до людей. І зараз, Поліна, я раджу тобі подивитися хроніку, невеличкий таку підбірочку найкращих кадрів, як це було. Типа, є що спомніти, нічого дітям розказати. Давай, давай. Ти туди зараз також поїдеш. Ну, то скоро. Дивись і записуй. Окей, я готова. Присоединяйтесь ближе до телевизору, можете даже подставить свои любимые места на благотворительных экранах. Мы начинаем процедуры. И вас вылекуют и нас вылекуют Правда, Валик? Правда-правда. С каким вы диагнозом сюда прибыли? Um, um, не помню, психопатия какая-то очень жестокая. Ну вот так, чуть-чуть куку. У меня банальная Казантипа хрень. Щипит именос. Мания величия, по-моему. Чимало фрики в 14 костюмах можно встретить да, на Казантипе. А вот очень интересно узнать, какие люди люди в реальном жизни. За межами за республики Сейчас мы это и дізнаємося. Кем ты являешься в реальной жизни за пределами Казантипа? Инженер я по капитальному ремонту. Судя по твоему костюму, я так понимаю, что ты пиар-менеджер Филиппа Киркора. Я никакой не его пиар-менеджер. Я глумлюсь. Кем ты являешься в реальной жизни? Кем ты работаешь? В реальной жизни я работаю в девелопменте, строительстве. О, я связан с автомобилями, с автомобильным бизнесом. Я думаю, в таком розовом свете тебе очень пойдет розовый кадиллак. Если бы я увидел мое начальство, что будет, просто пипец. Я не совсем на Казантипе. И поэтому сейчас мы посещаемся, насколько мы не разумеем, в чём лечатся. И что, в целом, люди, которые приезжают сюда за 5 тысяч километров? Здравствуйте. Как вы думаете, что здесь делают эти люди все? Получают свои удовольствие Ну, они здесь все пациенты, вы знаете, и лечатся. Это профилакторий Ну, я не знаю, в каком плане они лечатся. От безумия, мне кажется. Люди лечатся от одиночества. Ведут оздоровительный образ жизни. Всіх тюленів, яких настільки розморило сонце і захопили враження, що вони забули про все, і навіть про душ, рожеві феї вирішили освіжити прохолодною піною із запахом полуниці в день мильної мочалки. Ну так, хлопці, спережіться, на казантипі дуже просто можно потрапити в оточення неймовірно красивых принцесс.